Ну, в результате обстрела с 23 на 24 пострадал наш дом. Ну, многодетная семья, у нас трое детей, ну, маленький ребенок, ему кого то четыре. Ну, мы пришли сюда с просьбой, чтобы пришли, посмотрели наш дом, оценили разрушение, оценили ситуацию и в дальнейшем надеемся на помощь. Что хотя бы на первое время, чтобы обеспечили детей теплыми, вещами, потому что теплые вещи пострадали. Ну и частично, возможно, стройматериалом хотя бы, чтобы закрыть окна, район, ну, центр дома попала. попал снаряд центра дома, и крыша нарушена, и все стены нарушены. Ну, хотя бы какой-то малой помощи по строительному материалу. Настолько. Олеж, Олеж. Да, из того, что осталось, а вот торчит, значит, в земле. Не знаю, что это такое. Ну, а получается, здесь был вход, железная дверь. Отдельно ее потом вот, вот, поснимаете. Вот такой вид. Вот. А, получается, еще один удар был явно. Вот она яма, где-то прям, или прям во входную дверь, или вот перед ней. Здесь был коридор, там кладовка, кухня. И вот, соответственно, Идика. все крышу, получается, подорвало и стены все раздавила туда-сюда. Ну, это вообще то, что -то довалилось и завалилось. Да. Дом штукатуренной глиной. Скорее всего, тут пыли было столько, что он просто огонь, как бы, ему не хватало воздуха. Это была спальня, она, получается, разрушена. Ну, здесь ну здесь да, полностью вот эта, спальня вся спальня стена разрушена. Туда. Вот после коридора у нас кухня идет с печкой. Печку полностью снесло аж до той стены. Получается, там стекла все выбито, печка разрушена, груба разрушена, это там зал. Э -э вот это вот у нас пристройка, там ванна, ну такой вода, э тоже печечка и там детская комната. Вот уцелела только детская комната, часть ее. Здесь тоже стенка отошла, ну можно там зайти. Мы как бы ехали, но нас на В воскресенье должны были приехать, но нас что-то остановило. Это как раз воскресенье произошло. Выехали в понедельник и уже приближаясь к дому, нам сообщили, что вот такое случилось. Слава Богу, что мы где Дети ваши сейчас? Потому что мы сами строители. Я думаю, что наши друзья помогут, родственники. В принципе, вся проблема складывается в том, что нужны средства или хотя бы материалы вот на восстановление хотя бы части дома хотя бы чтобы можно было куда приехать дети. фишка дома вот эта железная дверь стояла вот она, она. А, ну, Саш, его. можешь пройти вот это вот ее долго все еще не могли сейчас, даже курить сейчас, что сейчас, такое. сейчас, сейчас, Подвал все, все что это сейчас, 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 Прям практически в нее. Потому что по всему дому там дальше везде торчали в стенах. Вот эти вот именно куски вот, оторванные из металла, именно с нее. Вот. Ну я ее, получается, взрывом так швырнула, что защемила между крышей и стеной. Это вот все что, все, что осталось вообще от нее. Вот он, уголок, каркас ее. Вот это металл. Это тройка. Металл тройка. Честно говоря, она берет. Російська гібридна армія продовжує обстрілювати житлові квартали Авдіївки. Зараз ми тут можемо бачити снаряд від БМ 21 град. Він потрапив до цього будинку. Кожного вечора день спокійно, кожного вечора стріляють. Стріляють мінометами крупнокаліберними, станка сьогодні обстріл був вночі. Стріляють в салону. Кожного вечора, звичайно. І, да, на першій тліні, там, де стоять хлопчики, на самій-самій першій, вилазки будуть, їхні спостерігачі, в основному спостерігачі їхні, то які коректувальники, які коректують їхні. Пострадаем от в Пострадаем Пострадаем не столько мы, сколько в этих жители, а которые тут... Защищают от вами